Боже, милостив, будь ко мне грешному. Ты создал меня, Господи, Ты помилуй меня. Невозможно сосчитать мои грехи, но помилуй меня, Господи, и прости меня, грешника. Нам, людям, всегда следует восхвалять и прославлять Тебя, Богородицу, родившую Бога, всегда блаженную и не имеющую порока, Матерь Бога нашего, заслуживающую даже большего почитания, чем Херувимы, и достойного большего прославления, чем Серафимы, безболезненно родившего Сына Божия, истинную Богородицу Тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Господь Иисус Христос, Сын Божий, молит ради Пречистой Твоей Матери силы честного и творящего креста и святого ангела моего хранителя, и всех ради святых, помилуй и спаси меня грешного, потому как Ты благо человеколюбец. Аминь. Царь Небесный, Утешитель, Дух Истины, везде сущий и весь мир наполняющий, Источник благ и податель жизни, приди и вселись в нас, и очисти нас от всякой скверны, и спаси благие наши души. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне, всегда и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши, святые, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне, всегда и во веки веков. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день. И прости нам грехи наши, как и мы прощаем всякому должнику нашему, и не вели нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Встав после сна, мы преподаем к стопам Твоим благи, и ангельскую песню глашаем Тебе сильный. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! С постели от сна Ты поднял меня, Господи, умой просвети и сердце, и открой уста мои, чтобы воспевать Тебя, Святая Троица. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы, помилуй нас. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Внезапно придется Илья, и деяние каждого обнаружится, со страхом воскликнем в полночь. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, всегда, и во веки веков. Аминь. Встав после сна, благодарю Тебя, Святая Троица, что по великой Твоей милости и долготерпению Ты, Боже, не прогневался на меня, ленивого и грешного, и не прекратил жизни моей среди беззаконий моих, но оказал мне обычное Твое человеколюбие и поднял меня спящего, чтобы принести Тебе утреннюю молитву и прославить могущество Твое. И ныне просвети мои мысли, чтобы мне поучаться Слову Твоему, уразумевать заповеди Твои, исполнять волю Твою, открою уста мои, чтобы прославлять Тебя в благодарном сердце и воспевать святейшее имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем ко Христу, Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем к самому Христу, Царю и Богу нашему. Ставлю.
Позже мы слышали ушами своими. Отцы наши рассказывали нам о деле, какое ты сотворил во дни их, во дни древние. И рукою твоею стерегел народы, а их насадил. Поразил семена и знал их, ибо они не мечом своим приобрели землю, и не их мышца спасла их, но твоя десница, твоя мышца, и все креста твоего, ибо ты благоволил к ним. Боже, царь мой, ты тот же, дал спасение Иакову, тобой избодая врагами врагов наших. Во имя твое попрем ногами восстающих на нас, ибо не на лоб мой уповаю, и не меч мой спасет меня, но ты спасешь нас от врагов наших, и посрамишь ненавидящих нас. О Боге похвалимся всякий день, имя Твое будем прославлять во век. Но Ты ныне отринул и посрамил нас, и не выходишь войсками нашими. Обратил нас бедством от врага, и ненавидящие нас правят нас. Ты отдал нас заповедное сведение и рассеял нас между народами. Без выгоды Ты продал народ Твой и не возвысил цены его. Отдал нас на поношение соседям нашим, на посмеяние и поругание живущим вокруг нас. Ты сделал нас притчей между народами, покиванием головы между иноплеменниками. Всякий день посрамление мое предо мною, и стыд покрывает лицо мое. От голоса поносителя и клеветника, от зора врага и мстителя, все это пришло на нас, но мы не забыли тебя и не нарушили завета твоего. Не отступило назад сердце наше, и стопы наши не уклонились от пути твоего. Когда ты сокрушил нас в земле драконов и покрыл нас тенью смертными. Если бы мы забыли имя Бога нашего и простерли руки наши Богу чужому, то не взыскал бы и быть его Бог, ибо он знает тайны сердца. Он за тебя, но за тебя умышляет нас всякий день, считает нас за овец, обретенных в водоплане. Восстань, что спишь, Господи, пробудись, не отринь навсегда. Для чего скрываешь лицо твое, забываешь скорбь нашу и угнетение наше? Ибо душа наша унижена до праха, утроба наша прильнула к земле. Восстань на помощь нам и избавь нас ради милости твоей. Излилось из сердца моего слово благое. Я говорю, песнь моя о царе, язык мой просит скоротиться. Ты прекрасный сынок человеческий, благодать изливаешь из уст твоих, посему благословил тебя Бог навеки. Припаяшь тебя по бедру бичом твоим сильным, славой твоей, красотой твоей, и все в украшении твоем подпиши, восядь на колесницу ради истины и кротости и правды, и десница твоя покажет тебе сильные дела. Остры стрелы твои, народы падут пред тобою, они в сердце врагов царя. Христос твой Божий ловец, жезл правоты, жезл царства твоего. Ты возлюбил правду и возненавидел беззаконие, посему помазал тебя, Боже, Бог твой елеем радости, более соучастников твоих, и одежды твои, как смирно и алоэ и кассия, из чертога слоновой кости усиляют тебя. Дочери царей между почетными у тебя, стала царица, одесную тебя в эфирском золоте. Слышь, чте, и смотри, и преклони ухо твое, и забудь народ твой, и дом отца твоего. И возжелает царь красоты твоей, ибо он Господь твой, и ты поклонись ему. И дочь Тира с дарами, и богатейшие из народа будут умолять лицо твое. Вся слава чтения царя внутри, одежда ее шита золотом. В испощренной одежде ведется она к царю, за ней ведутся к тебе девы, подруги ее, приводятся к весельям и ликованию, ходят чертом царя. Вместо отцов своих будут сыновья твои, ты поставишь их князьями по всей земле, делаю имя твое памятным в род и род, посему народы будут славить тебя во веки и веки. Бог нам прибежище и сила, скорый помощник следов, посему не убоимся, хотя бы поколебалась земля, и горы двинулись в сердце моей, пусть шумят, вздымаются воды их, трясутся горы от волнения их, речные потоки веселят град Божий, святое жилище Всевышнего, Бог посреди его, он не поколеблется. Бог поможет ему с раннего утра, вошумели народы,
двинулись царства, и вышли, стал глаз твой, и растаяла земля. Господь сил с нами, Бог Иакова заступник наш. Придите, идите в дела Господа, какие произвел он опустошение на земле. Прекращая брань до края земли, сокрушил лук и преломил копье, колесницы сжег огнем. Остановитесь и познайте, что я Бог, буду превознесен у народов, превознесен на земле. Бог с ним с нами, заступник наш, Бог Иакова. Слава Отцу и Сыну Святому Духу на небесно, и во веки веков аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже мой. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже мой. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Боже, очисти меня грешного, ибо я никогда не сделал ничего доброго пред Тобою, и избавь меня от зла. И пусть будет во мне Твоя воля. Дай мне, не подвергаясь осуждению, открыть мои недостойные уста и восхвалить святое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне, всегда и во веки веков. Аминь. Восстав от сна, я посреди ночи приношу Тебе песнь спаси, припадая к стопам Твоим, взываю к Тебе. Не дай мне уснуть в греховной смерти, но сжалься надо мною, добровольно распявшийся. Скоро подними меня, беспечно лежащего, и спаси меня, стоящего пред Тобой на молитве. После сна ночного пошли мне ясный и безгрешный день, Христе Боже, и спаси меня. Владыка, человеколюбчий, встав после сна, я спешу к Тебе. По милосердию принимаю за угодные Тебе дела. Я молюсь Тебе. Владыка, человеколюбчий, встав после сна, я спешу к Тебе. И по милосердию Твоему принимаю за угодные Тебе дела. Я молюсь Тебе, помоги мне всегда и во всем. И избавь меня от всякого от зла в мире, от дьявольского искушения. И спаси меня, и веди в царство Твое вечное. Ибо Ты мой источник и податель всякого блага. На Тебя вся моя надежда, я возношу Тебе хвалу, ныне и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, по обильной Твоей благости, по великому Твоему милосердию, Ты дал мне, рабу Твоему, прошедшее время этой ночи провести без напасти и всякого вражеского зла. Ты сам, Владыка, Творец его сущего. Удостой меня при свете Твоей истины с просвещенным сердцем исполнять волю Твою, ныне, всегда и во веки веков. Аминь. Читаю. Пятое. Господи, Вседержитель Божий, сердце плотно, всякое плотно, на высоких сердцах живущих, озирающий долы земные, наблюдающий света и помыслы, ясно ведающий тайны человеческие, изначальный вечный свет, который не имеет исцеления силы, не оставляет затененного места на своем пути. Ты сам, бессмертный Царь, прими моления наши, которого мы в настоящее время, надеясь на обилие сострадания Твоего, творим Тебе изначально. И прости нам прегрешения наши, совершенные нами делом, словом и мыслью, сознательно или бессознательно, и очисти нас от всякой нечистоты и плоти и духа, и дай нам бодрствующим сердцем, и трезвенную мысль прожить всю ночь здешней, прямой жизни, в ожидании отпущения светлого славного дня второго пришли, и народного Твоего Сына, Господа Бога, и Спасителя нашего, Иисуса Христа. Когда общий судья придет по славу воздать Пасху Фадиганца, когда найдет у нас не лежащими и сонными, но бодрствующими поднявшимися среди исполнения заповедей Его и готовыми войти с Ним в радость и божественный чертог славы Его. И непрестанные голоса также слышат, невыразимая радость спящих Господа, но красоту Духа Твоего, ибо Ты истинный свет, просвещающий и освещающий весь мир, Ты воспевает все творение, веки вечные. Аминь. Аминь.
Святый ангел, поставленный близки мою бедную душу в несчастную жизнь, не оставь меня грешным, не отступи от меня за невоздержность мою, не дай возможности злому демону починить меня себе преобладанием этого смертного тела. Возьми крепко несчастную, опустившуюся руку мою, и выведи меня на путь спасения. О, святый ангел Божий, хранитель и покровитель, бедной моей души и тела, прости мне все, чем я оскорбила тебя в последней жизни моей. Если я чем-то грешила в прошедшую ночь, защити меня в настоящий день, сохрани меня от всякого сушества. Мне не прогневать Бога никаким грехом, и моли за меня Господу, чтобы Он утвердил меня в страхе Твоем, сделал меня рабом, достойный своей милости. Аминь. Аминь. Пресвятая Владычица моя, Богородица, с этими Твоими сильными мольбами, отгони от меня ничтожного и окаянного раба Твоего, беспечность, забвение, неразумие, нерадение, бессмертный луковый пульный опомысл, от окаянного моего сердца, от омраченного ума моего, и погаси пламя скостей моих, ибо я лишь жалоб, избавь меня от многих губительных воспоминаний и помыслов. Ты от всех злодеяний освободи меня, ибо ты благословенный от всех рабов, и славится многочтимое имя Твое, во веки веков. Аминь. Аминь. Молите Бога о нас, святые Божьи угодники, Сергей, Елена, Ольга, Анатолий. Ибо мы усердно к вам прибегаем, скорым помощником и молитвенником о душах наших. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты между женами, благословен ты чрево твое, ибо ты родила Спасителя душ наших. Спаси, Господи, людей твоих, и благослови наследие твое, победы на врагов, давая православным христианам и Христом твоим, сохраняя твой народ. Спаси, Господи, помилуй страну нашу, власти, Владимира, Виктора, Николая, чтобы мы жили тихую и спокойную жизнь, в правой вере, во всяком благочестии и бесстрастии. Спаси, Господи, помилуй господина нашего митрополита Илариона, Катерея Кима, вселенских патриархов, преосвященных митрополитов, предсвященческий монашеский чин, который ты поставил спасти словесное твое стадо и по молитвам помилуй, спаси меня грешного. Спаси, Господи, помилуй духовного наставника нашего Игнатия, подступи его молитву, прости мои согрешения. Спаси, Господи, помилуй родителей моих, братьев и сестер в Христе, переходных и близких, и всего близких, для танцев, и дети повсюду рассеянных православных христиан, и дай нам, и дай им твои земные и небесные блага. Упокой, Господи, в небесных твоих родителях, родителей моих Николая и Надежды, но представлю Валентину, Сергея, Валентину, Константина, Анастасию и всех православных христиан, святослужащих. Прости все согрешения, вольные и невольные, даруй им царство, печать, вечество и зла, наслаждение этой бесконечной и блаженной жизни. Поистине правильно прославляй тебя как Богородицу, всегда блаженную, совершенно непорочную, Матерь Бога нашего, и увеличай тебя как истинную Богородицу, родившую без болезни Бога Слова, достойную большей почести, чем Херувима, несравненно славнейшую между Серафима, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и неизвестно и во веки веков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Господи,
Иисусе Христе, Сыне Божий, молит ради Пречистой Твоей Матери, преподобных богоносных отцов наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Боже наш милостивый Небесный Отец, помилуй детей наших, за которых мы смиренно молим Тебя, которых предаем на Твое попечение и защиту. Вложи в них крепкую веру, научи их благоговеть пред Тобой, удостой их крепко любить Тебя, нашего Создателя и Спасителя. Направь их, Боже, на путь истины и добра, чтобы они все делали во славу Твоего имени. Научи их благочестиво, добродетельно жить, быть добрыми христианами и полезными людьми. Дай им здравие душевное и телесное, успех в трудах. Избавь их от хитрых козней дьявола, от многочисленных соблазнов, от скверных страстей, от всяких нечестивых и беспорядочных людей. Ради Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, по молитвам Его Пречистой Матери и всех святых, приведи их к тихой пристани Твоего вечного Царства, чтобы они вместе со всеми праведными всегда благодарили Тебя с единородным Твоим Сыном и житворящим Твоим Духом. Аминь. Господи, Боже наш, воззри на детей наших, ниспошли на них духа премудрости, разума и благочестия. Просвети их светом Твоего благоразумия, чтобы они скоро уразумели и усвоили изучаемые им предметы, потребили их на благо Твоей Церкви, на пользу ближним и во свое спасение. Потому что Ты источник премудрости, и Тебе славу возносим всегда, ныне и присно, и во веки веков. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешным. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешным. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешным. Господи, слава Тебе, хвала Тебе, наш милосердный Бог и Иегова, Отче, услыши молитву нашу. Помилуй, прости меня грешного, тайно, явно, в уме, в помышлении, в одни и ночи, во все дни жизни, великие малые грехи мои прости, и соблазны, которые я подал ими, где я падал и вставал, Господи. Но благодарю Тебя, что никогда не давал мне отчаяться в спасении. Слава Тебе! Это помощь Духа Твоего Святого и молитва святых. Хвала Тебе! Аллилуйя! Благодарю Тебя, Господи Боже мой, за день, в который даровал мне веру Твою святую, страх Божий и ожидание суда Божия. Благодарю Тебя, Господи Боже мой, за день, в который дал мне Твою Святую Библию, указал на толкование святых отцов, как на истину. Читаю следующий. По очереди, по одной. Пресвятая Госпожа Богородица, Преснодева Мария, Матерь Христового нашего, спаси нас молитвами Твоими святыми. Матерь Божия, благодарю Тебя, покоем опором любви Твоей, скорбя в печалях, тесных обстоятельствах показала мне, послала от позора, поношения, посрамления, отступничества и измены. Хвала Господу Богу нашему за ходатайство Тебе горил за Тебе человеческий, дивная заступница наша, Дева Мария, благодарим Тебя. Ангел Христов, хранитель мой святой, моли Бога о мне грешным. Добрый мой ангел, благодарю Тебя, что столько лет Ты защищал меня от видимых врагов и невидимых злобных духов, которые могли погубить бы сразу, без покаяния не отпустить жизнь.
и в транспорте, и всюду ты хранил меня. Благодарю тебя, ангел. И в смертный час не покинь, когда душа моя будет разлучаться от тела. На мытарствах проведи душу мою и веди ее навеки в вечное царство небесное. Иоанн Креститель, тысяча крестов, моли Бога о нас. Иоанн Креститель, научи нас жить в бедности, быть благочестивым и довольным, довольствоваться пропитание и одеждой, и никогда не роптать, никому не завидовать, быть во всем экономными, довольствуясь и малым, и искать святость, царствие Божие и правду Его, и не бояться начальствующей, пройти ноги, не участвовать в бесплодных делах тьмы, но и обличать и устоять в святости Богу. Каждому задарует Господь жилье. Святитель Христов, Никола Мирликийский чудотворец, образ кротости и воздержания, добрый архипастырь, моли Бога о нас. Господи, слава Тебе за святителя Господня Николу, скорый помощник в деле, благодарю Тебя. Ибо Ты слышишь молитву о людях и о животных. Господи, Боже наш, слава Тебе, хвала Тебе, милосердный. Спаси нас, Господи, помилуй. Аллилуйя. Святые пророки Илия, Елисей, Енос, Моисей, Самуил, Амос, Имос, Павел, Ной, Иосиф, Патриархи, Авраам, Исаак, Иаков, Безда, Негемия, Амос, Наум, Исаия, Иеремия, Варух, Иезекииль, Осия, Иаир, Агей, Сафония, Захария, Малахия, Давид, Нафан, Даниил, Иосиф, пророк Михей, молите Бога о нас. Господи, слава Тебе за Христовую Библию, за одинных пророков, которые, движимые Духом Святым, извлекли, записали, сохранили эти слова для нас. Исполни Духом Твоим, и Сын Сердце Твое, чтобы день прихода Твоего нашего отшествия не застал нас спящими, но чтобы мы вышли навстречу Тебе с горящими светильниками истинной веры и сосудами, полными елея добрых дел, соделанных в Духе Святом, и с любовью. Святые ангелы, архангелы, херувимы, серафимы, все небесные силы, престолы Божии предстоящие, молите Бога о нас. Святые всесильные апостолы и первоверховные Петр и Павел, святые евангелисты Матфей, Марк, Лука и Иоанн, молите Бога о нас. Господи, умягчи сердца правителей мира, да продлится еще мир. Дай нам еще священника и место для занятий. Определи нашу участь, как Тебе угодно. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Святые мученики и мученицы, Игнатий Богоносец, Поликарп Смирский, Иустин Философ, Косьма и Дамиан, Андрей Скафилат, Ирод Мученик, Климент Римский, Климент Санфирский, Андрей Стратилаш, Амфимий Комедийский, Георгий Победоносец, Пантелеймон и 40 святых мучеников, царь Николай, Святое Царство Семейство, Владимир, Вениамин, Иосиф, Борис и Глеб, молите Бога о нас. Господи, укрепи сердца наши в слове Твоем, чтобы малые дети верили истинно в Тебя, в гонениях, в искушениях, не допусти до принятия антихриста начертами на чело и правую руку, чтобы из скорби и печали никто не отошел от Тебя. Святые Василий Великий, Григорий Богослов, Иоанн Златоуст, Афанасий Великий, Ефрем Сирин, Антоний Макарий Египетский, Макарий Александрийский, Антоний Феодосий Корнелиев, Сергий Радонежский, Стефан Пермский, Серафим Сарусский, Иоанн Тобольский, Иоанн Кронштадтский, Иоанн Шанхайский, Кирилл и Мефодий, митрополит Иннокентий, Николай Японский, Макарий Алтайский, все переводчики Священного Писания, молите Бога о нас. Да помилует и спасет Господь нас, да дарует нам жажду исследовать Священное Писание, ибо через них мы думаем иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о Тебе. Дай нам любовь к Святой Библии,
Коснись сердец патриарха, митрополитов, епископов, священников, диаконов, всех, кто является служителями Твоими, всего народа Твоего. Всех молящихся Тебе, Господи, Боже наш, даруй всем духовное рождение свыше, водительство Духом Твоим Святым. Научи нас заботиться о стяжании Духа Твоего Святого. Святые жены Девы, Стёпа, Перворучница, Фатина, Самарина, Феврония, Вера, Надежда, Любовь и Матери София, Наталья Андриан, Варвара, Екатерина, Перекисуя, Татьяна, Ирина, Ольга, Ирина, Нина, Мария Магдалина, Мария Египетская, Престивая Кива, Андроник и Юния, Киприан и Устина, молите Бога о нас. Даруй, Господь, делом и женам послушание, молчание, целомудрие, стыдливость, и сохрани их от всяческих поруганий, нападений и добрых людей. Слава Тебе, слава, честь и поклонение, Отец Сын и Святой Дух. Аминь. Боже, милости, будь мне грешным, создав меня, Господи, помилуй меня. Вещества я согрешила Тебя, Господи, прости меня грешным, помилуй. Господи, соедини нашу молитву с молитвой всех святых Твоих, молящихся на небе и на земле. Господи, услыши и исполни молитву всех молящихся о нас, о благо нам. Господи, прими нашу молитву о всех, заповедавших нам молиться о них, спаси их и помилуй. Говори, Господи, слушай, да слышат рабы Твои. Аминь. Аминь. Доброе утро. Доброе утро.